Представители знака зодиака Стрелец, Стрельцы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, гороскоп на неделю с 8 по 14 января. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. И будем, конечно, реалистами. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из нас. Но я так надеюсь, что мы с вами проведем приятное время. И какие-то подсказки вы все равно получите. Или какую-то свою историю, ситуацию сможете просчитать на пару шагов вперед. Или пазл какой-то жизненный у вас сложится. Ведь не секрет, когда мы просто слушаем Таро прогнозы. Все равно наша интуиция или вот тот вопрос, задача, тема, то, что вас наиболее волнует в данный момент времени, вы как будто ее проигрываете, предполагаете, сами с собой советуетесь, размышляете, есть такой момент. Поэтому, наверное, и Таро прогнозы популярны в наш быстротечный век. Итак, первая карта. Что важно знать или что для вас, мои дорогие стрельцы, будет в приоритете на неделю, вторую неделю Нового года с 8 по 14 января. Итак, что важно знать? Неожиданности, вторая карта, или чего не избежать? Чему сейчас не время или что вам может помешать? А что вам будет помогать? Давайте узнаем. И что скрыто? Вот такой вопрос зададим картам. Достанем 3 карты по основным сферам жизни, дела, работа, бизнес. Энергия денег давайте узнаем. Личная жизнь для вас, стрельцы, как видят карты. Что важно знать? Ну точно, стрельцовская энергия, мои дорогие, посмотрите, туз жезлов. Ну, конечно, жезлы, если так по сферам жизни, дела, работа, бизнес, деньги. Значит, есть какая-то важная тема, например, по документам, или каким образом, откуда ко мне приходят деньги, как я буду зарабатывать, или это просто желание что-то осуществить. Отчасти и по личной жизни, может быть, это решение, которое, ну, где-то бесповоротное. Или как ноу-хау, я теперь точно знаю, как надо действовать, или как не действовать, как я не буду, может быть, в чем-то участвовать, что-то продолжать. Но у каждого в своей сфере жизни будет какой-то пункт, как точка где-то невозврата. Все-таки под тузу жезлов это что-то проходит очень важное. Давайте раскроем остальные карты, посмотрим, что нам еще скажут. Итак, если мы говорим неожиданности, ну вот как раз восьмерка жезлов, она и говорит чаще про быстроту реакции. И мы, кстати, должны на что-то отреагировать быстро, молниеносно. Это может быть как сама по себе информация, которая вас застигает где-то, ну, даже отчасти врасплох. Иногда бывает такое по восьмерке жезлов. Мы должны оставить какие-то дела и переключиться на то, что сейчас более актуально. Не отложить чего-то на потом. Но помимо всего прочего, это сама по себе скорость. Может быть и поездка какая-то, которая тоже приходит с какой-то новостью. Может быть, это будет где-то взаимосвязано. Вот та новость, информация, которую вы получаете, вы можете принять очень важное решение. У кого-то это может быть связано с переездом, с путешествиями, может быть, и с работой, я теперь точно знаю как. Но как будто, если эти две карты рассматривать, именно на новостные какие-то или события вокруг вас, тут вот именно контакты с какими-то обстоятельствами или с людьми извне, создают для вас, с одной стороны, благоприятное поле для принятия решений или в чем-то ваших, как, ну, с точкой определений, или какие-то новые возможности, мои дорогие стрельцы, ведь это так тоже может проиграться. Чему сейчас не время, не конкретизирует нам. Ну, точно, этому никогда не бывает времени. Эта карта и вообще, я ее называю пятерка жезлов информационного хаоса. Это когда вообще очень много каких-то событий, людей вокруг вас или разношерстная информация, из которой ваша задача выудить как будто что-то одно. Главное, квинтэссенцию какую-то себе создать. По пятерке жезлов это могут быть и люди. Вот
часто по пятерке жезлов проходит тот человек, ну или как типаж назовите, на которого невозможно положиться. Почему? А он быстро меняет решения свои, он быстро меняет мнение. Утром он думает одно, а вечером он думает другое. И не положиться, потому что ты думаешь, что человек то, что тебе пообещал, сделает, а здесь он как будто нет, он все переиграл. Может быть, как ваша задача понять для себя самого, провести, ну, как какую-то линию демаркационную между теми людьми, событиями, новостями, с которыми нужно продолжать взаимодействие, или какое-то дело, в котором нужно ли мне участвовать, и тем, что точно не имеет смысла. Вот как будто не должно быть работы в холостую, или самому себя, как свою энергию, не распылять сразу в режим какой-то многозадачности. Нет, у нас все-таки, посмотрите, если тут 5 жезлов, в целом один туз. Вот, видимо, что-то одно у вас на неделе будет архиважно для вас, мои дорогие. Поэтому сохраняйте как где-то целостность своих планов, так и даже если пришлось подкорректировать, так и знайте, что словно по судьбе вот какой-то вопрос у вас может решиться. Могут быть, кстати, чему сейчас не время. Нас разные люди окружают, и, как я уже сказала, иногда может проходить, знаете, какие-то могут, точнее, проходить вопросы, связанные с детьми. Или это может быть конкретный человек, который тоже достаточно взрослый, но опять же по пятерке жезлов. Не понадеешься, ни ответственности не потребуешь. И знаете, это вот для кого-то из вас, чему сейчас не время. Это может быть окружать себя теми людьми, которые сами по себе ненадежные, на которых вы не можете положиться, отчасти и так тоже. Что будет помогать? Посмотрите, одни жезлы, мои дорогие, у кого-то из вас решаются вопросы, дела, работа, бизнес, деньги, правда. И по королеве жезлов это вы, вам будет это помогать, тем более это как раз энергетика ваша, стрельцовская, это огонь, но вот это тот огонь, который никого не обжигает, а самое главное, не сжигает собственные планы. Почему? Королеву жезлов как раз отвечает очень важная особенность характера. Она умеет хранить тайны. Она умеет хранить тайны как чужие, так и свои. Вовремя не проболтаться, а использовать вот эту всю информацию. У нас, кстати, посмотрите, как раз про информацию. Скучать будет некогда. А вот распределять, чему стоит уделять внимание, а что словно мимо ушей пропустить, вот это придется. И так или иначе, королева жезлов анализирует эту информацию и только потом как будто примеряют ее на себе или к своим каким-то планам. По этой карте она умеет взаимодействовать с деньгами. То есть она очень удачлива именно в решении денежных каких-то финансовых вопросов. И вот вам подобная энергетика, концентрация. Если мы здесь про концентрацию говорили, внимание или концентрация на каком-то одном деле. И королева жезлов, она как бы режим многозадачности себе не устраивает. Она сначала проанализирует, просчитает и только потом наверняка действует. Как будто для того, чтобы правильно выстрелить и попасть в яблочко, в цель, в мишень, нам нужно сначала натянуть эту тетиву и отступить еще полшага назад, и только лишь потом выстрелить. И вот как будто тогда ваше желание сбудется. Не торопитесь, я бы сказала. Как бы вас, кстати, люди не поторапливали или к чему-то не склоняли. Или будет очень важно, когда вы, правда, занимаетесь одним делом. Давайте мы посмотрим, что скрыто. Вот, наверное, точно продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения, мои дорогие. 4 кубков. Здесь разочарование. Вообще, это карта хандры, апатии. Никто ничего не скрывает от вас нарочито. Но вы сами можете где-то вот в такие энергии словно окунуться. Или, может быть, было уже какое-то разочарование. Что-то у вас не получилось прежде сделать, совершить. Может быть, это какое-то известие само по себе, которое вас может отчасти и выбить так вот из колеи. Но как будто не время хандрить, мои дорогие, правда? Тут ведь, посмотрите, 3 кубка стоит. Еще один кубок нам преподносит ангел. А человек, персонаж изображенный, он как будто закрывается, руки скрещенные, крест-накрест
на груди показывают, что как будто человек отгораживается от мира. И смотрит наш персонаж не куда-нибудь, вот 3 кубка стоят перед ним полные, а он вот на эту миску, которая пустая. И очень символично на собачью миску, извините, похоже, а тут у нас как раз животные. И художник нам изобразил так, что нетипичная совершенно, как будто эта миска, она не подходит для этого хорошо одетого человека в дорогих одеждах. Поэтому и ангел преподносит вот точно такой же наполненный кубок. Но человек словно уперся, он видит именно пустую миску. Понимаете, мы можем застрять эмоционально в какой-то, по сути дела, ерунде. Или то, что мы сочтем важное, а по факту это не будет иметь никакого значения. Мы теряем время. Мы теряем силы, мы не видим каких-то возможностей. Вот что скрыто. Возможности свои вам важно увидеть. Дела, работа, бизнес. Вообще, тройка пентаклей – это карта экзамена, я ее называю. У кого-то буквально может проиграться экзамен, сессия, или вы получаете сертификат, может быть, вы учились. По этой карте это те знания, которые мы в последующем переложим на практику, и для нас будут означать рост финансового дохода. Кроме всего прочего, это может быть и жизненный экзамен. С какой-то ситуацией вы уже сталкивались, и теперь вы можете, это как повторение. И вам важно не совершить какую-то ошибку. Даже вот, к примеру, если люди где-то, вы с ними уже контактировали, и какая-то психологическая ситуация уже проигралась, что-то для вас не новое, значит, не стоит, где-то искать груши на вербе, мои дорогие стрельцы. Вряд ли человек изменится или как-то обстановка какая-то на него повлияет. Нет, вот есть какая-то реальность. Оттолкнитесь от своего опыта, об этом нам говорит карта. Здесь карта прогресса. Когда мы занимаемся каким-то делом, и оно у нас получается. Это прогресс на долгий период времени. И поэтому, может быть, все предыдущие карты верхнего ряда нам говорят, ты только не упусти какую-то возможность, вот какое-то решение. Хотя вокруг тебя обстановка может напоминать отчасти хаос. Но ты должен быть на своей волне или должна. И тебе это помогает перейти на другой уровень. Изменить свой статус, увидеть свои возможности, какие-то вопросы решить. Может быть, отчасти и по финансам. Может быть, его величество случай все-таки туз жезлов иногда означает счастливую возможность. И ее важно увидеть. Не всегда возможности приходят так, как мы их ждем, предполагаем, или какой-то себе сценарий написали. Чаще все совершенно по-другому. Иногда эта возможность поначалу выглядит нелепо, по-дурацки, криво как-то. А нам с этим надо взаимодействовать, потому что дела, работа, бизнес, есть определенный прогресс. И еще карта говорит, постоянно учиться, быть открытым миру и узнавать что-то новое. Вот если есть своего рода, мои дорогие стрельцы, азарт к жизни, тогда все получается. С большими, наверное, с большей энергетикой удачи и с меньшими разочарованиями. Правда, азарт, если жизненный такой в хорошем смысле есть, значит, нам и удается намного больше. Финансы. Но тут что-то по справедливости. Отчасти это карта причинно-следственных связей. То, что мы сделали когда-то. Если со знаком плюс, теперь мы получаем уже результат. Но если мы, правда, где-то наследили или что-то сделали не так, нас это тоже может не порадовать. С другой стороны, о чем нам говорит? Будь честен сам с собой. Не рисуй себе каких-то иллюзий. Может быть, ты считаешь, что вот именно какая-то ваша стратегия или ваше поведение, или ваше отношение к чему-то, или, может быть, это на работе вопрос по поводу должностей, финансов, какая угодно ситуация может сложиться. Вы можете видеть в каком-то одном своем ключе. Обстоятельства, конкретика жизни, она какая-то другая, она может отличаться. Не случайно у нас словно светлый такой ангелочек маленький и темный ангел, они вот эти весы пытаются перетянуть, чья сила победит. Поэтому увидеть какую-то реальность и правильно ее оценить по части финансов для вас будет важно.
Может быть, у кого-то есть буквально споры по финансам, по имуществу, может быть, и через суд. Правда, мы ведь все разные. Тогда нужно тоже оттолкнуться от той правды или какой-то реальности, которая есть на данный момент. Но есть еще и такой момент, когда душевная гармония. Видимо, в вопросах финансах равновесие само по себе, ведь все же весы вам нужно будет удерживать, чтобы был постоянный баланс между тем, что я хочу осуществить, и тем, что есть в реальности. Не совсем нам тут о получении денег на этой неделе, но есть зато вопросы прогресса, когда вы чего-то не должны упустить в личной жизни. Ох, вас тут, мои дорогие стрельцы, может закрутить судьба, правда, старший аркан, почему нет? И у кого-то проигрываться будет вопросы переезда конкретно или смены места жительства, или что-то вы хотите, но, может быть, изменить вообще по старшему аркану. Колесница тут немножко не про любовь, а о том, что вы во власти высших сил или обстоятельств можете начать находиться на этой неделе. И по старшему аркану он никогда не проигрывается только в течение 7 дней. Это какая-то последующая история. И провожай все прошлое, что не имеет значения, и встречай все новое, что приходит на твой порог. Тут правда, продолжай. Или ты победишь, или у тебя не хватит терпения. Здесь еще, знаете, как, ну, условно назовите высшие силы, вам зеленый свет могут в чем-то открыть. И, видимо, не случайно у нас выпадает 4 кубков, когда вам может показаться, что, ну, ничего хорошего не происходит. Или я ничего не хочу. Или нет, я уже решил или решила. Я в этом ставлю точку. А тут будет какое-то продолжение, мои дорогие. И вот с этим продолжением, как ангел дает вот этот кубок, вам нужно провзаимодействовать. От чего-то не отказаться, мои дорогие, правда? Даже если это, повторяюсь, поначалу выглядит по-дурацки или нелепо, или идет как-то совершенно не так. Вы действительно находитесь во власти обстоятельств. По этой карте это удача, успех, как будто вот по этой составляющей вы движетесь, у вас какие-то новые варианты, возможности могут предоставиться. И поэтому важно держать руку на пульсе. У кого-то с семьей может быть переезд или какие-то изменения в личной жизни. Примите, наверное, правда, хладнокровно и рассудительно. Пусть нам юстиция выпадает на финансы, но все же на всю жизнь это оказывает старший аркан влияние. Значит, есть какая-то конкретика, есть какая-то реальность, данность. Ваша задача ее увидеть. Не пытаться вернуться к тому пункту, как вы бы хотели или считали нужным. Вам как будто больше возможностей на этой неделе через пространство приходит. Или в последующем мы говорим, что это будет продолжаться. И, кстати, 3 пентаклей, ведь это тоже карта прогресса на длительный период. И словно вот с 8 по 14, как какая-то база, основа. Или, может быть, первый шаг в каком-то важном для вас направлении или важное решение, как раз изменение своей жизни или его качества может означать. Чем-то очень серьезным будет ознаменовываться эта неделя. Давайте, мои дорогие стрельцы, мы достанем карту «Совет» и посмотрим, как видят карты. Я могу предположить, что у кого-то проиграется именно больше дела, работа, или способы заработков, как учеба, как через какое-то новое вдохновение, может быть, развитие вашего творчества или вашего ремесла, или на работе, может быть, и работа не меняется, но на работе какие-то могут быть изменения. И тут ведь тоже важно ухватить какую-то составляющую, очень важно в чем-то, может быть, как и с руководителями, ну, где-то правильно провзаимодействовать, чтобы для последующих каких-то очень важных возможностей себе, как, знаете, ну, зеленый свет открыть. У кого-то ведь и вот этот весь расклад так тоже может означать. К примеру, человек увольняется, да, вы хотели бы все время, мечтали даже занять его должность, и ничего не предвещало, все вроде было стабильно, а здесь какая-то невидимая сила приводит
какой-то момент движения вокруг вас, именно обстоятельства вам создают вот тот самый зеленый свет, и тут будет очень правильно на что-то откликнуться, что-то не отложить на потом. Это я для примера привела такую ситуацию, а так ведь в любой сфере жизни что-то подобное у вас может проиграться. Итак, совет для вас, мои дорогие стрельцы. Вообще, карта заслуженного успеха. Вот все то, что я говорила, как будто трое отплывают от прежнего берега и даже не хотят туда оглядываться, потому что нет ничего, чтобы их там задержало. Видимо, было много всего тягостного, ненужного, может быть, разрушительного. И понимают, они именно отплыли, потому что все, что могли, они там уже создали. Или все уже прошли, словно проиграли. Все пасьянсы, наверное, разложили. И теперь только вперед. И карта темноватая, хотя значение ее 6. Любая 6 в колоде Таро – это всегда победа. И вот здесь, словно пройдя через какие-то сумерки, и есть такое значение, я говорю, исследуя непознанную землю без карты, потому что как будто в темноте мы пока еще не знаем, какие мы трудности отчасти встретим на своем пути, или, может быть, какие-то неожиданности. Вот к этому ко всему надо быть готовым. В конечном итоге дорогу осилит идущий, поэтому карта называется «Заслуженного успеха». Правда? Продолжайте. Или ты победишь, нам говорят, или у тебя просто не хватит терпения, словно ты можешь сам отказаться сойти с этой дистанции и сказать себе: нет, я вот теперь закрываюсь, а тройка пентаклей говорит о другом, и я теперь ничего не хочу. Вот из всех рисков и опасностей самому от чего-то отказаться, мои дорогие. У кого-то, правда, будет касаться поездки, переезда, и если вдруг вас куда-то приглашают, срочно нужно, как я говорю, подпоясаться и уже в дороге быть, определенно стоит съездить. Значит, для чего-то вам эта поездка нужна. Все же две карты переезда, и они могут точнее проиграться как необходимость согласиться вот на это самое путешествие. Но для кого-то это может означать еще как смена авто. Но это старший аркан, это далеко не всегда проигрывается, но все же бы сказала, сами по себе благоприятные перемены. Перекладывайте на себя, мои дорогие стрельцы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.